чуть не прозевали. Как-то мерли щеками хомяки с бурундуками. Щеки дули, надували, чуть лису не прозевали. Переоделась, призадумалась сорока между дел. Круглый год хожу я в платье черно-белом. Мне носить одно и то же надоело. И другое бело-черное надела. Шар за ниточку держу. Шар за ниточку держу. Я принес его ежу. Не пойму, чего ты, еж, мой подарок не берешь. Еж попятился назад. Я подарку очень рад. Только можно я пока буду рад издалека. Про зебренка. Зебренок считать научился, и вот усердно считает все дни напролет. Вчера сосчитал он на полном скаку полоски на мамином правом боку. Помог сосчитать дикобразу колючки, кабаньему стаду хвосты за корючки, бизону копыта, жирафихе пятна. Встревожена зебра, и это понятно. А вдруг он захочет, волнуется мать, сегодня у тигра клыки сосчитать. Белка. Белка вспыхнула на ветке. Хвост оранжевой расцветки, будто кто его поджег. Ничего себе прыжок! Крону молнии пронзила, у дупла притормозила. Вот ведь усмехнулась, чуть не промахнулась.